Какого хрена он нас в холодильнике держит? Я от кашля, блядь, у меня у самого кашель. Ну поставь ты рядом с содой в шкафчик куда-нибудь. Что мы здесь делаем? Я вообще Виагра. Я стоять должен не здесь. Стоять должен в другом месте. Сука, еще и рядом с яйцами. Более унизительного места, блядь, не было. Можешь хотя бы лампочку нам оставить, а мы в темноте, в страхе, в холоде. Почему ты нас в холодильнике держишь, а майонез как неделю назад на стол бросил, так и лежит? Я, походу, градусник раздавил.